Сегодня я решил поиграть в ваши уровни в моей игре «Спаси Симбочку». Так, первый уровень в топе — это у нас Амогус. Ну ладно, давайте попробуем в него поиграть. Нарисуем это здесь. И я выиграл! Ну это, конечно же, лайк. Так, что у нас дальше? Ребят, что вы за уровни делаете? Так, нарисую какую-нибудь козявку. Смотрите, как все Симбочки радуются. Так, в этом уровне кто-то переборщил с пчелками. Нарисуем что-нибудь такое и... Это было легко. Так, тут у нас какой-то пазл. Проведем вот так, это сюда и... Прошел уровень, нарисуй что-нибудь. Ну ладно. Я, конечно, не художник, всего лишь делаю свои анимации мультики. Так, нарисуем такого котика. Ну, пока. Если вам понравился такой формат,